Плохое расследование пыток ⁇ это уже системная проблема в Украине. Пользовавшись моим э, здоровьем, милиция избила. После этого мне дали 10 лет, после чего потом опять же таки отпустили, но никто не хочет признать э, беспредел прокуратуры, беспредел вообще оперуполномоченных. Били так, что я подписал все, что три года я отсидел за преступление, которое не совершал. А 11 лет я здесь добиваюсь только одного. Дайте мне разрешение, чтобы провели обследование моего психического состояния. Решение Европейского суда для вас не... Немая складу злочину.